Я тоже съесть, да? Это почка холодная. Иногда люди думают, что медицина Сова-Ригпа, тибетская медицина, сравни какой-то религии и помогает только если в нее верят. А если не верят, то она не помогает. Но это совершенно не так. Тибетская медицина помогает, если человек регулярно и правильно принимает лекарства. Если сравнить тибетскую медицину с китайской или с аюрведой, то в принципе они все похожи. Все говорят о 3 жизненных началах и изучают диагностику по пульсу и моче. Но, наверное, только в тибетской медицине во всей полноте сохранились эти методы. Потому что, например, в аюрведе сейчас пульс не изучают, а только смотрят сосуды ушей. А в тибетской медицине сохранилось и исследование пульса и все остальные части. То есть, если сравнить с человеком, то это был бы полноценный человек, только за исключением одной части, которая потерялась. Это хирургия. Потому что раньше хирургия была развита настолько, что тибетцы могли выпускать избыточную жидкость из сердечной сумки и делать различные операции на костях. Но сейчас из всего этого осталась только глазная хирургия. Лилия. Это называется бонгасерпо. Вкус очень горький. Бонгасерпо. Если говорить об истории медицины Сова-Ригпа, то она берет свое начало около 4000 лет назад в государстве Шаншунг, которое располагалось в тибетском районе Ангари или северном районе Индии, а также районах Пакистана, Киргизии, Афганистана и всей Центральной Азии. Если говорить об источнике медицины Сова-Ригпа, то это страна Шаншунг. Если говорить о том, откуда взялись эти знания, то в первую очередь они возникли из опыта самих людей. То есть, когда у людей возникали проблемы с нарушением пищеварения, они обнаружили, что помогает простая кипяченая вода. В данном случае это было много тысяч лет назад. Таким образом, постепенно накапливались знания и развивалась медицина. И вот 4000 лет назад в стране Шаншунг был царь Шинрап Мевоче. Некоторые говорят, что это было еще раньше, но точно можно сказать, что это было 4000 лет назад. И вот этот человек собрал все самое полезное и нужное, все обширные сведения, накопленные людьми на собственном опыте, и составил книгу, называемую Бумши, или 4 собрания. Если посмотреть древние книги по персидской медицине, которые еще сохранились в Иране или Таджикистане, то там можно обнаружить, что те сведения, которые там написаны, очень похожи на медицину Сова-Ригпа, на тибетскую медицину. И причина в том, что у них один и тот же источник. Когда-то все это было страной Шаншунг. Всем известный текст Джучи основывается на этом тексте Бумши. Считается, что текст Джучи изначально составил Юток Йонтен Гонпо старший. И если сравнить тексты Джучи и Бумши, то можно обнаружить, что они очень-очень похожи, у них одинаковая структура. Единственное, что текст Джучи написан более изящным языком, то есть там ровные стихотворные строфы, а текст Бумши, можно сказать, написан прозой. И в тексте Бумши встречаются древние слова, которые сейчас, может быть, не очень понятны, в отличие от текста Джучи. И в тексте Джучи можно найти влияние индийской аюрведы и китайской медицины. Но основное, на чем он основан, это Бумши. Это главное лекарство в центре. Вообще, Голова. это нужно. Да. Дайте там чесаты. Родился я в 1969 году на территории Тибета, в провинции Хам. Это горный район Тибета. И в отличие от других детей на других территориях, на территории Тибета в это время невозможно было учиться детям с раннего возраста. Это было одним из самых тяжелых времен.
Если говорить о моей семье, то в ней были потомственные йогины, то, что в тибетской традиции называется накма, потомственные врачи. И, соответственно, я свое обучение в большинстве своем проводил внутри семьи, получая объяснение тех или иных вещей от своих родственников, своего отца и дяди. Получал как теоретическое, так и практическое образование. То есть ходил непосредственно с ними, присутствовал на приеме пациентов, при изготовлении лекарств. А впоследствии уже получал образование в государственных структурах. И 18 лет стал монахом. 25 лет я бежал с территории Тибета через Гималаи. В те времена никаких паспортов еще не было. То есть мы пересекали границу нелегально. И после этого находился на территории Индии с 1993 по 2008 год и получал образование философского характера в монастыре Менри. В этот период я в основном уделял время изучению философии. С 2004 по 2008 год в своем монастыре я преподавал медицину и в некоторых случаях заменял там преподавателей философии. Примерно с этого времени в течение 5 лет эпизодически посещал Россию, в основном Москву и Сибирский регион. В 2008 году я защитился на степень гише, что соответствует доктору философских наук. И на этом закончилось основное монастырское обучение как ученика. И в дальнейшем, до 2011 года, эпизодически бывал на территории России и возвращался в монастырь, а уже с 2012 года постоянно нахожусь в Москве, так как была организована школа. Я сегодня читала 3 письма, Гиша с собой привез. Такие письма, сопровождающие его деятельность тут у нас. От Мексиканга, от их комитета по медицинским делам доглашались. В общем, 3 больших письма, которые подтверждают на английском языке вот эту поддержку в нашей школе будущей. И всяческие там уверения о том, что у нас самый лучший учитель. Случайно ничего не происходит. Все имеет свои причины, и мы это очень четко отслеживаем. То есть, собственно говоря, не я создавала школу, а я была тем обстоятельством, при котором стала возможным реализация этой цели, этого благого дела. Кто еще составлял из себя обстоятельства на тот момент? На тот момент у нас уже в Москве были ученики доктора Ниды. Доктор Нида приезжал раз в год, и проходили занятия по джучи. Было настроение у людей и потребность в постоянном учителе. То есть, собственно говоря, делалось множество пожеланий, я думаю, те, кто уже прикоснулся к этому знанию. И вот это множество пожеланий, в конце концов, воплотилось в те обстоятельства, в которых появился Ринчен Тензин. Он до этого тоже не раз уже приезжал в Москву, и его приятие нашей страны, то есть готовность в ней остаться, то есть знакомство с людьми, знакомство с природой, климатом, ему это все импонировало, и он был готов остаться, и он был готов начать учить постоянно учеников в лучших традициях. И таким образом Сережа Шершов обратился ко мне, что давай будем организовывать. И, собственно говоря, безусловно, это было стечением обстоятельств благоприятных, при котором все этого хотели. Это вступительная молитва, предшествующая обучению, слова, предваряющие книгу, молитва установления взаимосвязи. Сейчас время, я считаю, для тибетской медицины в России это просто рай. Просто рай. Потому что есть учителя, переводятся книги, можно покупать, заказывать, собирать сырье, можно ездить за границу. То есть учиться можно, изучать тибетский язык можно. Можно овладеть тибетским языком и непосредственно на родном языке с учителями общаться. Поэтому сейчас возможностей очень много. Единственное, какое препятствие, это отсутствие у человека, может быть, желания просто, я считаю. Но с другой стороны, много отвлечений различных. Надо зарабатывать деньги, надо
В социуме как-то мне было сначала очень сложно. Где-то первая половина 90-х. Учителей не было, никаких школ, никаких курсов, ничего же этого не было. Было всего 2 книжки. Джучи, дашиевский перевод, 88 год, первый перевод. И Ансар Гадон Дардзот, рецептурник. Это Пупышев перевел. Вот. И кустарно переведенный Большой Агинский жор, но он не был издан, он в таком самоиздате ходил там по рукам в Бурятии, его там периодически там крали друг у друга, там переписывали, там перефотографировали, вот, ну, там целые такие вот истории. Вот. И для меня был единственный, так сказать, источник на тот момент, откуда я мог что-то брать. Поэтому у меня выхода другого не было, и я делал то, что я вот мог в этой ситуации. Конечно, если бы в этот момент приехал такой мастер, как Гише, и давал бы в России учение по тибетской медицине, конечно, я бы пошел к нему учиться. Однозначно. В том случае, если рассекается какой-то маленький сосуд, оттуда много крови не вытекает. Вот, а если большой сосуд рассекается, то чтобы оттуда не вытекала кровь, вот это лекарство помогает. Вообще же хорошо, если человек изучил тибетский язык, и ему позволяет возраст отправиться изучать тибетскую медицину в Тибет или Индию. Те же, кто не имеет такой возможности, или чей возраст уже не позволяет отправиться в Тибет или Индию, и те, кому трудно выучить тибетский язык, могут обучаться здесь вместе с нами. Мы постарались предоставить такую возможность для всех и открыли эту школу в 2012 году. И мы создали такую возможность, где ученики могут проходить обучение точно так же, как это происходит в других учебных заведениях. И некоторые из наших уроков снимаются на видео. И те, кто желает их посмотреть, могут изучать тибетскую медицину таким образом. Кроме того, мы проводим не только лекции, но и экзамены. Около 100 человек у нас пришло. Не все прошли сквозь 5 лет учебы, непростой учебы, с трудностями, связанными с переводом. Нам предстоит еще очень много сделать, чтобы наладить полноценный учебный процесс. И когда мы открыли формат интернет-обучения, вот мы стали доступны для самых дальних уголков нашей страны. И все, что касается просмотра видеолекций, методические пособия, которые вот мы изготовили, контрольные, вебинары, скайп-опросы, экзамены, все это необходимый набор средств для глубокого изучения теории. Но самое главное – это возможность тесного общения с преподавателем. И, безусловно, непосредственная помощь русскоговорящих кураторов. И практические семинары, присутствие у учителя на приеме пациентов – это тоже все очень важно. И курсы по изучению сырья, и по изготовлению составов, и по процедурам. Что нам еще удалось? Нам удалось удовлетворить чисто познавательный интерес тех, кто не собирается стать врачом. Мы открыли очень интересный годовой курс для желающих обеспечить себя и своих близких полноценным здоровьем, гармонией, долголетием. И все с помощью навыков подбора индивидуальных диет и образа жизни. Ваш учитель рассказал о том, как вы здесь учитесь, и у меня возникло ощущение, что все у вас здесь неплохо. Как в российской культуре, так и в тибетской много похожего. Всегда очень сложно что-то начинать, но если продолжать трудиться, то всегда достигнешь своей цели. Когда начинаешь что-либо делать, невозможно увидеть большой успех. Можно сказать, что во всем мире те страны, кто не ожидал, что они достигнут чего-то, достигли огромного успеха. Ваш учитель Гише сказал, что среди вас есть очень много западных врачей, биологов, ученых. И я очень рад был об этом узнать.
В наши времена мы можем подходить к лечению с разных аспектов, как с точки зрения тибетской медицины, так и с точки зрения западной. Поэтому мы не должны думать о том, что мы лучше или они хуже. Мы вместе должны постараться сделать человека здоровым, и очень важно работать вместе. Делать состязания между разными традициями – это очень большая ошибка, потому что из-за какой-то маленькой причины начинают говорить о том, что моя традиция лучше, а все остальные хуже, или другие начинают говорить о том, что они лучше, а мы нет. Я не считаю, что это правильно. Конечно, бывают случаи, что что-то помогло, а что-то не помогло или навредило, поэтому надо работать вместе и стараться помочь людям. Перевод впервые самого текста Джучи, ну, скажем, отдельных его глав, так называемый вольный перевод, он был сделан во времена последнего царя России. В данном случае речь идет об Адмаеве. А тот перевод, который у вас в большинстве своем присутствует, это перевод Дашиева. То есть это большой, который текст. А первые переводы, самые первые, они относились еще ко времени последнего царя России. Труднее всего нам было и остается на сегодня решать проблему переводов. Да? Переводчиков, как выяснилось, того уровня, которые полноценно бы переводили сложное медицинское знание, оказалось всего лишь 2. И эти 2 в итоге постепенно были привлечены мною в школу, и они уже потом были у нас кураторами и помогали студентам непосредственно в постижении этой сложной науки. Если вы посмотрите перевод, который присутствует в самом Джучи, кто переводчик? Д.Б. Дашиев. Он же и здесь. Не менее 30% ошибок в Джучи. Не менее 30%. Здесь то же самое наверняка. Поэтому я и задаю вам вопрос. Чтобы вы использовали другую альтернативную информацию. Вот существует такой человек, Исабуров Андрей. Его литература самая профессиональная на данный момент. Круче него сейчас нет никого. Ну, я имею в виду на данный момент по количеству переводов, по качеству переводов. Есть у него неточности, но они настолько малы, настолько ничтожны, что его литература основная. Других я пока не читал. И у него работа именно такого научного труда, скажем. Хотел бы добавить еще по поводу текстов, там, переводов, всего прочего. Смысл в том, что не было такого скоординированного усилия какого-то, потому что в основном все эти работы, переводчики, в том числе с устного, как Алексей, там, и остальные ребята, так же, как вот Андрей, допустим, тибетский переводит тибетские тексты и так далее. Ну, не было такого, как сказать, группы, что ли, или какой-то координации между переводчиками. Это все делалось усилиями, ну, скажем так, одиночек. Личные цели. Энтузиастов. Личных энтузиастов, да, кто это делал. Ну, на самом деле, конечно, в будущем, для того, чтобы серьезно это все как-то адаптировать к русскому языку, это нужно огромную работу проделать, во-первых, и уровень образования должен как бы подняться на достаточно высокий уровень. Ну и в любом случае нужно, так сказать, координировать усилия этих людей для того, чтобы сделать нормальные переводы, терминологическую базу. Это потребует достаточно много времени. Я не думаю, что это меньше 10 лет займет как минимум, чтобы хотя бы общие термины, утвердить стиль переводов сам по себе, потому что переводить можно разными стилями. Ну, опять-таки, я не ручаюсь, что я, сказать, правильно, абсолютно правильно, допустим, перевожу тут или иной термин. Я встречаю, допустим, например, в тибетских источниках перевод тибетского же термина, вот я как бы перевожу, пытаюсь понять, что это такое, и так далее. В общем, конечно, это не просто. То есть это еще процесс? Да, то есть, естественно. Если взять, так сказать, интересующихся тибетской медициной, которой было там 15-20 лет назад, это вообще было тяжело. Был единственно только слова Лериха, Парфеновича и Тандерона. И, естественно, не было контакта с носителями языка, с тибетцами, с живыми. Все это додумывалось, придумывалось. А как поняли, так и написали. Да, сейчас есть возможность получения именно комментариев, консультаций с носителями этой школы, такими как ценнейший человек для нас, вот Гишель Чертензин, потому что он не просто носитель традиции, да, и он очень ее хорошо знает.
Потому что есть тибетские врачи, которые не знают сырье, но знают средства лечения очень хорошо. В этом человеке вот все, и процедуру он знает, и сырье он знает, и методы лечения, и даже посмотрите, как он ведет. Причем такого уровня, как Гишерин Чинпидзин, даже в Тибете не так много, так скажем. И то, что такого уровня человек приезжает к нам в Россию, открыто преподает, делится своими личными наработками, передает традицию. Это очень прекрасно. У нас сегодня в гостях гость, который совсем недавно, буквально вот накануне, несколько дней назад, приземлился в аэропорту города Елизово для того, чтобы поделиться со всеми земляками моими тем, что он на протяжении уже долгих лет изучает, знает, в чем он разбирается, понимает, для того, чтобы и у нас на Камчатке было как можно больше счастливых, гармоничных, позитивных людей. На мой взгляд, существует определенная связь веков между территорией России и Тибетом. И в частности, в России есть регионы, в которых уже давно использовалась тибетская медицина. В связи с этим у вас сложилось воззрение об использовании трав как лекарства. И благодаря этому сейчас вы доверяете тибетским источникам, тибетским лекарствам растительного происхождения. Поездил я немало по регионам России и обратил внимание на то, что хотя обучение и происходит в буддийских регионах, таких как Бурятия и других, где используется тибетская медицина, но хорошего образования там не дается. И очень сложно сказать, что те люди, которые там учатся, достигают больших высот. Есть хорошие врачи, но их крайне мало. И взвесив все это, учитывая ваши традиции и ваши взгляды для большей пользы российских граждан, и была предпринята попытка организации школы. Когда была организована эта школа, в регионах были люди, которые не имели возможности приехать на обучение в Москву. И поэтому для распространения учения о лечении была организована поездка в разные регионы, в том числе и на Камчатку. В Москве, на самом деле, я вижу, на мой взгляд, нестыковка заключается в том, что в Москве-то на самом деле место, в котором огромное количество водоемов вообще. Земля не меняется. Земля и есть земля. А он говорит, что в Москве силы уже нет этой земли. Сами первые элементы уже не давят на людей. В отличие от этого. Большой город, он меняет обстоятельства, уже условия совсем другие. Здесь город маленький, и природа давлеет над городом, а там город над природой. Да. Здесь земли больше, людей меньше, а там людей больше, сама природа уже истощена. Хотя, говорит, от Москвы немножко отъезжаешь, сразу появляется сила. Ценность как цель, к которой нужно стремиться. Цифровые технологии, да, человек-потребитель, получающий удовольствие из новых технологий, да, он, вот этот фейк, вечная молодость, красота, да, для девушек, как приятно, мы сейчас вам заменим не только ваши лица, сделаем идеально красивыми, заменим вам и почки, у вас ничего не будет болеть, и вы превращаетесь в модели, да, сегодня технологии к этому идут, и это позволяет, и по сути человек перестает быть живым человеком, он превращается в робота. И вот именно в этом направлении он разрушает себя и будущее человечества как биологический вид. Да? То есть человек как биологическое существо заканчивается. Вот эти города, наши мегаполисы,
на тонком уровне воздействует на нашу энергетику, на нашу психику. Поэтому люди в городах настолько агрессивные, обозлены, встревоженные. Вот. Конечно, при первом случае удобно, надо из города выезжать на природу, восстанавливаться, делать практики, упражнения, йогу. Ну, просто побыть на природе, просто в чистых элементах, чистых природных элементах. Потому что в тибетской медицине считается, что внешние и внутренние связаны. Элементы, внешние элементы, 5 первоэлементов, и внутренние 5 первоэлементов, которые в нашем теле, они в неразрывной связи. Если мы находимся в чистом, сгармонизированном пространстве, наши внутренние элементы тоже гармонизируются. Если мы находимся где-то в пространстве дисгармоничном, то, естественно, внутри то же самое будет. Хотя методами, опять же, тибетской медицины для человека, который живет в городе, можно очень сильно смягчить вот это негативное воздействие. 왕라 인지로래. 파치 왕보라 왕라 멤버 말해. 왕라 왕라 잡배야 버린데. 빼면 쳐도 줄 받지. Очень хорошее растение, одно из лучших. 콜레 이제만 더 나는데. Здесь вот 4 получается таких как Я что когти, ты да? дермонгаре ёришь, а? Лучше всего то растение, у которого корень разделяется на 5 частей. У этого разделяется на 4. А у этого сколько? Вот это хорошее растение. Растение вангла. И говоря о том, кто же такой тибетский врач, который занимается практикой тибетской медицины. Это человек, сведущий в текстах, объясняющих тибетскую медицину. Это должен быть человек, который знает, каким образом необходимо лечить те или иные болезни. И более того, врач должен не только уметь диагностировать эти болезни, но также знать, какие лекарства необходимо использовать для излечения той или иной болезни. Это должен быть человек, который знает, как приготавливать те или иные лекарственные составы, какие субстанции являются ядовитыми, и как сделать их неядовитыми и так далее. То есть такой человек должен знать эти и многие другие вещи. И лучше всего, если этот человек не просто знает, каким вкусом или какой силой обладает то или иное вещество или лекарство, как это объясняется в текстах медицины, лучше всего, если этот человек сам исследовал их на собственном опыте и знает их вкус, силу и свойства. Нам нужно попробовать корень. По вкусу теперь, да, чтобы выяснить. В том числе сама суть. Корень лопуха не горький и не жгучий. Первый момент, который мы должны учесть. То есть описание горечи и жгучести, скорее всего, относится к чему? К семени, ко второму слову. И именно теплые свойства, которые описаны в показаниях, относятся к чему? Тоже к семени. Все это точно не жгучий, не горький, по вкусу вообще никакой отношения. То, что называлось раньше земским врачом, или то, что называется фельдшера, то есть они должны все знать от набора лекарств, как мы называли, до приема родов. Поэтому тибетский врач должен владеть абсолютно всем. И лекарствами, и изготовлением, и методами укрощения, время сбора, астрологический прогноз. Он должен владеть всем. Да, нужно учиться. Об этом говорит и Менпа Санко в своем интервью. Он говорит, что учиться надо долго, нудно, но нужно знать всю информацию в целости. То есть у нас возникают такие чувства, вот такие чувства, когда у нас возникают разные
должен иметь огромное сострадание к пациенту, потому что между врачом и пациентом налаживаются отношения, подобные родственной связи. Необходимо, чтобы это был человек, чей поток сознания наполнен бодхичиттой, любовью и состраданием. Человек, который наполнен равностным отношением. И когда мы говорим о двух благах, своем собственном и благе других, других областей знания.